О, бежит, бежит! Гонит мяч! Удар по воротам! Удар! Не попал! Давай учи. Как же так? Да, Ты на рыбалку хочешь? да. Я тоже хочу на рыбалку. На улице такая классная погода. Ну что, пойдем за удочками? Пойдем. Пойдем. Так, ну что, Дема, вот мы и добрались до нашего озера, да? Да. Давай размотаем с тобой удочки. Ты уже себе разматываешь? Классно. Я тоже себе разматываю. Так. Как я хочу поймать большую рыбу. Я. Ты тоже хочешь? Ну что, Дема, все, удочку проверил. Смотри, чтобы большая рыба тебе не оторвала леску. Все крепко? Все крепко. Ну-ка, ну-ка. Леску давай еще выпустим. Отлично. Готов? Все киса. Ну что, кто больше поймает? Ты уже поймал первую рыбу. Да. Вот это да. А я тоже сейчас попробую. Опа! Опа. Рыбка клюй, большая и маленькая. Дема, я поймал рыбу. И я. Кто это? Лещ. Вещь. Лещ. Клюнула. Я сам. Клюнула. Дема, быстрее, нужен подсачник. Подсачник нужен. А то упадешь в воду. Давай. Большая какая. Вот в воде там ведет, смотри. Давай. А! Ой, спасибо, Дема, молодец, ты мне помог вообще. Вау, мама нам приготовит большой пирог. Давай, закидывай тоже удочку. На 2 удочки мы больше поймаем с тобой. Большой. Тоже клюет. Ты мне помог. Классно. Вот это клев. Выводим ее. О, какая большая, а! Хочу поймать тоже рыбку большую. Вперед. Вот, клюет опять, клюет. Да, я. Дема, ты запутался, тащу, сам вывожу. Водит, как она большая какая. Надо ее тут прямо взять. Какая дергается, смотри, а как. Прямо в кастрюлю упала, это хорошо. А ты кого насаживаешь на крючок, скажи, пожалуйста. Я рыбу. А я червячков. О, это кто у нас? Тащу! Вот, так это же подписка! Ребята, подпишитесь на канал и ставьте нам большие лайки, жмите колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео. Демка, может чаю попьем пока? Я с собой взял термос, бери печенье. Подержи мою печеньку, а я налью нам чайку. Какой чай хороший. О, какой тепленький он. Аккуратно. Он тепленький. Какой вкусный. Эх, как хорошо. Какое солнышко светит, да? Идем. О, птичка. Ты видел? Классно. Вот это да, природа. Чай кончился. Ладно. Давай еще порыбачим с тобой. Смотри, рыба плещется. Вот это да, какая большая. Так, закидывай удочку, Дема, наловим маме сейчас, она нам уху сварит. Вот это да! Вау. Я такую еще не видел. И я такой еще не видел. Давай, Я хочу все сюда складываем. О, смотри, зверек какой-то пробежал там. Зверек, ты видел? Да, есть зеленый. Угу. Вот это да. Ребята, а вы любите рыбачить? А может быть еще не рыбачили, тогда зовите своих родителей на рыбалку обязательно, ведь скоро уже лето будет. А может быть там, где вы сейчас живете, уже лето наступило. Отличный день у нас сегодня удался, да? Ты решил прямо сеточкой? Да, давай. Ну давай попробуем, подожди. О, давай. Ох ты, она выпрыгнуть хотела, а чуть не выпрыгнула.
какая большая, так там же сом. Тяжелый какой. Щука. Щука же это. Ай, как зубастая. Ну, укусил еще. Ты не кусайся. Помогаю. Смотри, ну, наверное, хватит. Смотри, сколько мы маме рыбы наловили. Так, раз, давай, ты не доставай ее, тут оставляй. 1, 2, 3, 4, 5. Вот прыгает какая. Посмотри, а. Вот это. Куда ее туда? Ой, в общем, я даже засчитать не смог. Давай, наверное, пойдем домой. Маму удивим, сколько мы рыбы с тобой поймали, да? Да. Давай ребяткам скажем. Всем пока. Всем пока. Подписывайтесь на наш канал. Подписывай мой канал. И ставьте большие рыбки. Ой, какие рыбки. Ставьте большие-большие вот такие лайки, как мы поймали сегодня рыбу, да? Вот такие лайки. Пока. Пока.